Стихотворение Евгения Евтушенко «Две любви». То ли все поцелуи проснулись, горя на губах, то ли машут дворы рукавами плакучих рубах, убеждая меня белой ночью, дразнящей ногой, от любви дорогой не ходить за любовью другой. То ли слишком темно на душе, то ли слишком светло, то ли белая ночь, то ли ангельское крыло. Страшно жить без любви, но страшней, когда две любви вдруг сойдутся, как будто в тумане ночном корабле. Две любви, то ли это подарок, опасным избытком дано, то ли это беда, прыгнет молния ночью в окно, рассекая кровать раскаленным клинком пополам, драгоценные некогда письма сжигая, как жлам. Две любви, то ли это любовь, то ли это война. Две любви невозможны, убийцей станет одна. Две любви, как два камня, скорее утянут на дно. Я боюсь полюбить, потому что люблю и давно.